Видно? Блин. Давай что ты, типа ты его просто вот так вот держишь. Типа ты не снимаешь, просто, так. просто смотри, блин. Так смотри, посмотри, нормально снимает, видит? Походу. Видит? Он видит, правильно все? Да. Короче, мамки видят вот с детьми, да, типа то, что их дети жгут что-то, и они даже ничего не Так они предпринимают. сами расшили, мне кажется. Да? А, ну бля, во дворе, ну это что за пиздец? Во дворе, блин. Не-не-не, смотри. Матеря с детьми сидят во дворе, да. Жгут нахуй. Короче, жгут во дворе. Не, ладно бы дети могут сглупить, но мамки даже ничего не пытаются сделать. Все, они потушили. Фух, хорошо, докажи. Хотя бы что-то хорошее, да? Весь двор нахуй в этой хуйне. Все, выключай, Коль. Ага.